период с 2003 года по 2011 год порядка 90 квартир в ряде многоквартирных домов города Канаш перешли с центрального на индивидуальное газовое отопление и горячее водоснабжение. На индивидуальное теплоснабжение переходили отдельными квартирами. За свой счет их собственники ставили котлы, производили перепланировку и переустройство квартир. Таким образом, обеспечивали свое жилье и нежилые помещения теплом и горячей водой с использованием разрешенных типов котлов. Значит, перевели в связи с заявлениями квартиросъемщиков многоквартирного жилого дома номер 48 по улице Пушкина о переводе квартиры на индивидуальное поквартирное газовое отопление. Первое, значит, разрешить ООО «Центральный» выполнить реконструкцию многоквартирного жилого дома, расположенного по адресу Чувашская республика, город Канаш, улица Пушкина, дом 48, с переводом на индивидуальное поквартирное газоотопление. Контроль за выполнением настоящего распоряжения возложить на первого заместителя главы администрации города Канаш Кириллова. Все действия собственников помещений были согласованы с городской администрацией по проектам, разработанным специализированными службами «Газпрома» в городе Канаш. В них участвовали и управляющие, и теплоснабжающие организации. В некоторых случаях заказчиками таких проектов выступала сама администрация города. Это дома по улице Пушкина, 48 и по улице Карла Маркса, 10. С инициативой индивидуального отопления данных домов выступила городская администрация города Канаш. Ввиду постоянных непрекращающихся жалоб со стороны жильцов. Со стороны жильцов поступали жалобы на плесень и низкую температуру в квартирах. Однако управляющие организации, которым было поручено переустроить дома на индивидуальное отопление, были вскоре ликвидированы, и на индивидуальное газовое отопление и горячее водоснабжение смогли перейти только те жильцы, которые располагали необходимыми денежными средствами. Все работы были проведены за счет собственников квартир и нежилых помещений. Жительница дома по улице Пушкина, дом 48, Людмила Сергеевна рассказала обо всем более подробно. Указала на основные проблемы в своей квартире, а также документы, которые собирали буквально всем домом, где фиксирована температура в 10 градусов по Цельсию, и о том, какие немыслимые суммы приходят за центральное отопление. По этим же причинам перешли на индивидуальное отопление по согласованию с администрацией города и другие жители города. А также некоторые предприниматели перевели свои нежилые помещения. Началось с того, что очень плохо топили. Даже до 10 градусов. Вот у меня же квартира угловая. Температура в квартире достигала 10 градусов. Ночевать невозможно было. И мы вынуждены, и не только это у нас в нашем доме, это было во всем квартале. А почему это случилось? Во-первых, в РЗ стали очень плохо отапливать. Теплосеть им очень большую сумму задолжала, 24 миллиона на то время. Вот. И снесли, вот здесь был теплопункт во дворе нашего дома, который отапливал весь квартал дополнительно. С ВРЗ отопление тепло приходило в эту котельную, в теплопункт. И потом они доводили до нужной температуры и по сетям распускали по квартирам. Этого не стало, и мы абсолютно замерзали. Квартира стала покрываться плесенью. Мы же не успокаиваемся, потому что холодно, деньги платим. А за что платим? Тепла нету. Мы снова везде стали писать. Жилищная инспекция приезжала. Вот как раз они приехали, вот эти стены у меня и видели, какие они плесенью покрытые. Как вы уже поняли, радость от нормальных жилищных условий после подключения индивидуального отопления длилась у наших героев недолго. По словам жителей этих домов, начиная с 2014 года, когда к руководству теплоснабжающей организации муниципальное предприятие, управляющая компания жилищно-коммунального хозяйства муниципального образования города Канаш, или сокращенно МП УК ЖКХ, пришла Ирина Васильевна Кириллова. При этом директоры счета за фактически непредставляемую услугу за теплоснабжение сейчас получают в основном пенсионеры и недееспособные граждане, собственники помещений в десятках многоквартирных домов в городе. Я инвалид второй группы. У меня пенсия 1100 рублей. А за отопление берут 3500 рублей. Мы живем вдвоем с мамой. У мамы пенсия 220 200 рублей. Ей 84 года. И мы еще платим за газ и за отопление. Однако в городе есть и некоторые жилые и нежилые помещения, которым МП
УК ЖКХ незаконных требований об оплате непредоставленных услуг не предоставлял и не предоставляет. В их числе абонентский отдел Канашского горгаза и магазин «Факел», принадлежащий системе «Газпрома», который находится на первом этаже уже упомянутого жилого дома по улице Пушкина, 48. Такая же ситуация с ателье «Модерн» по улице Чкалова, 16, и с нежилыми помещениями по улице Репина, 12, бывший магазин «Находка». Они тоже переустроены на индивидуальное отопление, но к ним МП УК ЖКХ в лице директора Кирилловой претензий по оплате услуг централизованного отопления не предъявляет. Для таких особенных помещений нашлись основания не начислять плату за централизованное отопление, а с трудовой пенсии пожилого поколения не просто требуют, но и взимают плату за непредоставляемую услугу без зазрения совести. В нашем же доме находится контора, абонентский отдел «Газпрома» и магазин «Факел». У них индивидуальное отопление. Значит, нам, пенсионерам, предъявляет за тепло, которым мы не пользуемся. Лично вот мою квартиру 3400 рублей. Плюс за то, что я свое топлю, индивидуальное отопление. Службе газовой, находящейся на первом этаже, магазину «Факел» и абонентскому отделу, ни копейки не предъявляет вот за отопление. Было бы не так обидно, если бы отношение теплосетей было ко всем одинаковое. Магазин «Факел» и газовый абонентский отдел горгаза не платят теплосетям за отопление, так как у них индивидуальное отопление. Тем не менее, значит, с нас берут теплосети за отопление, а с них, с газовиков, не берут. Видимо, нашли для них какую-то лазейку, что ли, чтобы они не оплачивали. С нас, пенсионеров, берут, с нищих, а с богатых, с богатой организации за отопление не берут. Еще более неприятные события, а именно судебные разбирательства касательно неоплаты централизованного отопления героев сюжета, ждали впереди. Суды длятся по сей день, и в большинстве случаев простые граждане, к сожалению, не могут добиться справедливых законных решений канадских мировых судей и районного суда. Ну вот власть поменялась, пришла новая власть, и все. Новая власть повела себя совсем по-другому. Мы же, значит, в 2011 году у меня было установлено это индивидуальное отопление. Если честно, мы его вообще не просили. Нам все равно было, что у нас будет. Лишь бы было тепло. Ну, раз они предложили индивидуальное отопление, мы согласились. Вот, и мы жили спокойно с 2011 года по 2015 год. А начиная потом, стали нам предъявлять за отопление, которым мы не пользовались. По настоящее время я уже плачу, потому что, вы знаете, от одной мысли, что будет новый суд, меня уже трясти начинает. Я уже болеть начинаю, потому что мне 77 лет. И для меня это, знаете, какой стресс. И я сейчас плачу, не пользуясь вот этим центральным отоплением, 3400 рублей в месяц. Это из моей пенсии, которую нам Путин дает для того, чтобы мы достойно жили, а мы эту пенсию расходуем на лекарства, потому что сейчас все очень дорого в аптеке. Работаем, пенсию получаем, оплачиваем лекарства и оплачиваем коммунальные услуги. Вот только дополнительно, вот ни за что я плачу 3400 рублей в месяц вот за тепло, которым не пользуюсь. Я же вот сейчас, я круглый год плачу за газ по 1000 рублей. Зачем? Чтобы зимой, зима же разная бывает, это 6000 я каждый осилю за отопление. Я вот сейчас плачу за это, и сейчас вот пойду опять платить 1000 рублей каждый месяц. Плачу круглый год за газ, чтобы потом зимой поменьше платить. Потому что пенсии никакой не хватит. 3400, да тут еще. Вот сегодня я получила отказ. То есть я буду также продолжать, если я хочу, за центральное отопление, которым не пользуюсь. Вот на столе я почему все это подняла, потому что я взяла документы, думаю, сейчас я снова их просмотрю. Значит, за отопление теплосетям плачу 3400, которым не пользуюсь, и за свое. Так все и сохранили. Ничего не поменялось.
Интересно и весьма примечательно, что местные суды отказываются принимать сторону таких собственников помещений, не желая видеть правды простых граждан. Суды обосновали свои решения тем, что у жильцов нет нормативных документов администрации города Канаш о выводе в эксплуатацию переустроенных на индивидуальное отопление жилых или нежилых помещений. Есть, правда, решение арбитражного суда Чувашской республики, который поддержал сторону собственников отдельных нежилых помещений. Но жаль, что в арбитраже могут судиться только собственники нежилых помещений, магазинов, офисов и так далее. В 2001 году, что ли, я сюда заехала, да. По Кучкина 48, парикмахерская «Престиж». Температура была воздуха в помещении 10 градусов. Это продолжалось 23 года. По этот же год, да, 23 года. Промучилась. Обращалась в администрацию, чтобы меня перевели на индивидуальное отопление. Но так как мне это отказали, нет, они разрешили мне перейти, но не отключаясь от центрального отопления. Вот. И почему я должна платить 2 раза? И за свет, и за это. Ну, в общем, вот так я проработала 23 года в холоде. Все страдала всю жизнь. А никто меня не слушал, ни администрация, ни теплосети. Сколько лет судились, все бесполезно. Сейчас меня заставили перейти опять на центральное отопление. Не знаю, как будет в этом году. Надеюсь, что будет, наверное, тепло. Не знаю, не могу ничего сказать. Но страдала очень долго. Это, считай, 23 года это вообще непостижимо. Половину клиентов потеряла с этим холодом. Потому что никто в холод не хочет идти. Дети, когда маленькие были, здесь все продувало. Здесь внизу, да, на первом этаже, когда батареи холодные были, обращалась туда, вот, куда по отоплению, да, вот, обращалась. Когда я обращалась, писала заявление, когда они должны были сюда приходить, они отпускали это отопление побольше. И не было ничего, ну как, я еще могу сказать, горячие батареи, горячие, отапливаются хорошо. И мы в год лежали в больницах, ну, с детьми по 2-3 раза, потому что холодно было, дети болели. Мы вынуждены пришли на индивидуальное отопление. Вот. Чтобы было тепло и комфортно. Мы для чего живем? Мы для себя же комфорт делаем на свои же деньги. Мы же улучшаем, хотим, чтобы детям лучше было, так ведь? И зимой, когда холодно даже, вот, чтобы в квартире тепло было. Ну, мы газовым отоплением отапливаем, да, зимой. У нас дети ходят как летом ходят в футболках и в шортиках. Тепло. А когда вот отопление от центрального было, да, очень холодно было. Когда зима холодная, да, это прям чувствовала уже. Если исходить из финансовых показателей, да, сравнивать то, что мы, скажем, платим за газ и суммы, сравнимые с отоплением, да, то есть вот арифметика выходит достаточно простая. То есть сумма, выставляемая теплоснабжающей организацией, у нас варьируется в зимний период, ну, в отопительный сезон, от где-то 2900 в настоящее время до 3500, в зависимости от температуры, да, на улице, ну, поскольку у нас счетчик общедомовой стоит. Вот. А в то же самое время то, что мы используем котел, да, и оплачиваем, соответственно, «Газпрому», эту сумму несравнима, потому что выходит максимальная сумма в зимний период выходит примерно 1500 рублей. То есть разница составляет практически в 2 раза, если не больше. Интересно и то, что подобной ситуации не наблюдается в других городах и районах нашей республики. И Брестинском, Козловском. Проблема, кажется, существует лишь в нашем городе. Канаш служит исключением из общего правила. Обратившихся на телевидение людей много. Проблема необоснованно увеличенных размеров платы за коммунальные услуги в Канаше стоит остро. Надеемся, что соответствующие органы заинтересуются этой всеобщей проблемой.